Зайдите в Google, да, вот, наберите парк Ататюрк, и вы увидите, что все покупали и продавали, и цены формировались только благодаря тому, что это находится в парке. По Ататюрку мы приняли решение, мы отказываться от данного решения не намерены, но при этом идти бездумно, рушить там здания, дома, сооружения мы не собираемся. Мы изначально, когда принимали это решение, говорили, все должно решаться в рамках действующего законодательства, потому что это проблема, которая шла годами. Надо было ставить точку. Почему? Я объясню. Если бы мы не определили границы территории Ататюрка, то дальнейший процесс узаконения даже там, этих объектов, он практически невозможен. Почему? Потому что все эти выделенные земли, они нигде не формализованы. То есть даже непонятно, как эти решения принимались, если не вносились изменения. Тогда мы должны были по логике сперва менять границы, да, Ататюрка, а потом выделять эти земли. А на сегодняшний день он в каких границах был, так и оставался, поэтому я вынужден был, и я был уверен в этом, когда принимал решение, что мы должны сохранять эту парковую зону. Мы сегодня подано со стороны управления контроля землепользованием 46 исковых заявлений, со стороны управления муниципальным имуществом 38 исковых заявлений. Да, у нас есть факты, когда с отсылкой на то, что с обоснованием, что это было уже давно, прекращается рассмотрение исковых заявлений, это в количестве 22. Но мы не намерены останавливаться. Мы сегодня готовы пройти все судебные инстанции и доказывать о том, что эта земля находится в парковой зоне. Когда мы первые дни говорили, да, это не так, да, мы подняли все объявления. Просто возьмите, зайдите в Google, да, вот, наберите парк Ататюрк, и вы увидите, что все покупали и продавали, и цены формировались только благодаря тому, что это находится в парке, в парковой зоне. Они говорили, это экологически чистое место, это парковая зона, вот мы продаем дом, покупаем дом и так далее. Все вот эти процессы, они происходили осознанно. Они знали, понимали и хотели дома в этом парке. Они сегодня вот результат всей этой деятельности. Против мэрии, решение мэрии было 16 исковых заявлений. Они на сегодняшний день находятся на рассмотрении. Насколько мне известно, там одно было удовлетворено, но мы тоже сейчас опротестуем. Я еще раз повторю, мы пройдем все инстанции, а одно оставлено без рассмотрения.